Никто не заинтересован в твоем счастье и в счастье твоих родных. В этом мире ты раз за разом будешь получать отказы абсолютно на все. У тебя есть цели, мечты, и их основа просто быть способным помогать своим родным людям, чтобы мама не работала, чтобы сестре что-то купить. Но эта система постоянно будет тебя огорчать. Ты повсюду будешь видеть лицемерие и продажность, показуху и просто болтовню. Никогда не говори себе: я не смогу. Ты все сможешь. Все. А не то ты погибнешь. Никто не заинтересован в твоем счастье и в счастье твоих родных. В этом мире ты раз за разом будешь получать отказы абсолютно на все. У тебя есть цели, мечты, и их основа просто быть способным помогать своим родным людям, чтобы мама не работала, чтобы